Ну, все население республики, да, знает о том, что из средств массовой информации идет и федеральных средствах массовой информации, и республиканских было очень много публикаций о якобы допущенных нарушениях. Ну, мы же, я не судья, не прокурор, поэтому согласно закона о средствах, федерального закона о средствах массовой информации, да, все публикации коррупционного характера или деятельности государственной власти, они обязательно должны проверяться. Поэтому вот третий раз я пытаюсь внести в повестку дня, чтобы Элтумен заслушал прокурора Республики Подласенко, потому что согласно Конституции Российской Федерации прокурора субъекта назначает по согласованию с разрешения законодательного органа, в том числе субъектов, в нашем случае Госсобрание Элтумен. Мы давали согласие, причем мы давали, во второй раз мы не давали, поэтому раз были такие публикации, да, я когда первый раз внес, там нашли формальные признаки в том, что заключение правовое управление Элтумена во главе Юрием Николаевичем Бацовым дает по формальным признакам, обратились не по назначению, то есть у нас там было обращение, написано было Владимиру Владимировичу Путину как гаранту Конституции и генеральному прокурору Чайке и Следственному комитету Бастрыкину, да, но мы эти изменения внесли во второй раз опять нашли, просто скажем так, формально опять нашли ошибки, и Бацов опять дал отрицательное заключение, да, отрицательное заключение. И вот третий раз я вношу, и вот им уже деваться некуда, Бацов уже пишет, и Максимов все свои, те заключения, изменения внес, изменил, но только он не предоставил факты, которые были обнаружены. Но, как мы знаем, средств массовой информации, да, после того, как была проверка, несколько было проверок, факты были установлены, просто наказание понесли, не понес ни Подласенко и руководитель прокуратуры, а насколько я понял, из средств массовой информации, наказание понесли советники, да, кадровые работники, которых некоторых вынудили уволиться, да, то есть повесили на простых людей вот эти вещи. А в самом деле, если вот глубоко копнуть, то это очень серьезное нарушение, поскольку каждый руководитель, я сам, будучи уже долгое время руководителем, знает, что каждый руководитель сам лично подписывает справку о наличии вновь принимаемого работника, о наличии у него северных надбавок. Подласенко сам подписывал. Речь идет почти о 20 прокурорах, и это прокуроры все на руководящих должностях. Вот они с Хабаровского края приезжают, вот только заканчивает учебное заведение, а Подласенко им лично подписывает в том, что они имеют 80% или 60% там имеют северных надбавок, и в течение 5 лет им начисляют северные надбавки. А теперь возьмем другой случай. Или какой-то учитель Вилюйского или Нюрбинского УНУСа, да, подпишет своему работнику, что там 10% ошибется, и сразу поднимут что-то коррупционный скандал, то директор школы нарушил закон, да, незаконно начислил северные надбавки, и его или уволят, или возбудят уголовное дело. А здесь мы видим, что нельзя же так, это уже идет, я не знаю, Владимир Владимирович Путин уже по этому поводу уже и до этого Дмитрий Анатольевич Медведева ворчали о том, что враг номер один у нас в России сегодня это коррупция. И сегодня у нас люди, которые должны надзирать за коррупцией, да, сами такие допускают нарушения, да, которые, еще раз повторяю, как я получил письмо, я получил от общественной организации, я получил письмо от ветеранов, прокуратуру, да, там факты уже доказаны. Если факты не были бы доказаны, то тогда бы зачем увольняли бы, зачем выговора бы давали бы вот этим подчиненным Подласенко. И сегодня
депутаты даже не стали заслушивать. Я хотел задать, поставил вопрос. Хорошо, если Подласенко чистый, как белый лист бумаги, так пусть выйдет и перед депутатами скажет, что он не виноват. Нет, как накинулись, Моровский накинулся, сказал, что Афанасия Максимова надо привлечь к ответственности, потому что он нас назвал коррупционерами. Понимаете, вот сегодняшнее лицо нашего Илтумана, мне за этот Илтуман, вам честно скажу, мне просто стыдно. Я являюсь депутатом уже 3-го созыва, да, 2-го, 3-го и 4-го уже созыва. И, конечно, мне все это, конечно, все, что сегодня творится, это просто простонародье называется беспредел. Поэтому сейчас группа депутатов, будем уже напрямую обращаться к нашему гаранту Конституции Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, чтобы он вмешался в эту ситуацию. И главное, чтобы там прозвучали, что Максим Абьяков ведет, мстит. А за что мне мстит? Я просто ставлю вопрос, просто справедливость должна быть восторжествована. А, конечно, вообще-то, я же тоже человек, у меня тоже эмоции есть, и меня 6 лет преследуют, да, ни за что. Вот, бизнес отобрали, свободу лишали, да, но это же все отражается и на моем здоровье, и в моем окружении, да, но тем не менее, я же не собираюсь никого мстить, я об этом много говорил, и, пожалуйста, пусть население, я сегодня бываю, когда встречаюсь с избирателем, все вот задают, почему у нас вот так получается, почти все руководство прокуратуры замешано в вот таких делах, и все они друг друга прикрывают. Но получается, ворон глаз не клюет. И просто я удивлен, что единороссы сегодня накинулись по этому вопросу и просто не дали задавать вопросы прокурору. Да? Ну, еще раз повторяю, если у них все чисто, так в чем проблема? Ну, выйдите, выступите, давайте обсудим, посмотрим, давайте установим истины. Да, виноват был там какой-то простой работник. Ну, и вопроса бы не было бы. А сейчас уже у меня уже возникает подозрение в том, что тут не все чисто. Поэтому мы, группа депутатов, будем обращаться к Путину, уже текст сейчас готовим, будем обращаться. Если надо будет, если уж попрание вот наших всех таких прав, то тут мне уже звонили общественники, что они говорят, ну да, если вот такое уже не учитывать даже мнение народного депутата, избранного народом, то надо будет проводить уже митинги, выходить проявлять уже гражданскую активность, да, и тем самым обращать внимание на тот беспредел, который сегодня происходит у нас в республике.